4 марта. Очередные посиделки у костра, на природе, в наших любимых местах. По рыбе не очень, но поймал килограмма 3 с лишним окуней, несколько штук, грамм по 500, по 700. Доставать, показывать лень, потому что все сырое, идет снег или дождь, не поймешь. Вот такая вот каша здесь вот. Но, в принципе, по льду передвигаться можно. Наконец-то мне поточили мой бур хайнолой. И он бурит изумительно. Ребята с центра заточки со Старозагора 118 молодцы. Сумели заточить. Всем рекомендую эту заточку. Вот. Сейчас собираемся домой. Сейчас выльем воду из этого корыта и потихоньку поедем в сторону Наххаус. Всем здоровья, всем удачи.